Добрый день, с вами Юля Сайфан, я художница. Сегодня я хочу попробовать новый формат вопрос-ответ. У меня скопилось достаточное количество ваших вопросов, на которые я отвечала под своими видео, но мне кажется, что будет интересно другим тоже послушать. Я говорю недостаточно четко, поэтому всегда можно воспользоваться субтитрами. Я их специально прописываю вручную. Так сложилось, что я много работаю с цветом и могу говорить о вещах, отталкиваясь от собственного художественного опыта. Итак, приступим. Не буду зачитывать целиком, перейду к сути. Вопрос такой. Можно ли применять цвета от ума, если не получается увидеть такое многоцветие? И здесь же второй вопрос по поводу палитры. Какую палитру для гуаши я использую? Первое и самое важное, что нужно понимать по поводу цвета, что он не имеет значения. Вот перечеркните понятие цвет. Первое и главное – это тон, тональная нагрузка самого цвета. На тон одевается цвет. По сути, тон – это скелет цвета. Должна вам признаться, что опытные художники, они рисуют от себя, они цветовую гамму придумывают именно от ума. А натура, будь то натюрморт или пейзаж, подсказывает художнику рисунок и тональную нагрузку. По этой причине без рисунка вообще ничего не состоится, потому что там идет градация, понимание, как работает тон. Я имею в виду такие конкретные упражнения, например, в живописи есть для этого гризаль, или работу с сухими материалами, как уголь, или пресловутая штриховка по форме простым карандашом, опостылевшая многим, кто закончил художественное учебное заведение. В этом тоже была цель научить видению формы, пониманию тона. В этом же вопросе было, как увидеть многоцветие. В нетленных трудах Йоханнеса Итона есть искусство цвета, в котором он рассказывает, что такое симультанный контраст. Очень коротко говоря, это способность, физическая способность нашего глаза человеческого видеть рядом с цветом другой цвет. Симультанный значит синхронный. В этой книге есть упражнения. Если вы ищете не только теорию на эту тему, то и практика есть также в этой книге. Практические занятия, которые он предлагает. Йоханнес Итон был преподавателем в немецкой школе дизайна Баухаус. Эта школа дала великих художников. Это была одна из первых школ дизайна в Европе. В этой книге «Теория цвета» Итона форма изложения давно устарела, и понадобится вам своего рода переводчик с этого языка, какой-то практикующий художник, может быть, видео, поищите. Имя известное – это «Столб понимания цвета». Второй вопрос был о палитре, которую я использую для гуаши. Я пользую палитру Mijello на 18 цветов. Сейчас она у меня в полном ходу.
уже успела поломаться, упасть несколько раз, однако остается любимой. Эта палитра изначально придумана для акварели, чтобы сохранять краски свежими, но для гуаши это тоже отличный вариант. Себе также покупала палитру на 33 цвета Меджело, но была сильно разочарована. Та пропускала воздух, и краска быстро сохла. Считаю недостатком в таких палитрах то, что они не антиударные. Мне нужно все из железа, по крайней мере, чтобы не ломалось при первом же падении. У меня стол под наклоном, скатываются мелки, карандаши, падает палитра. То есть все время все в движении на моем столе. Вспомнила, что папа меня называл смешным словом «кулема». Для девочки, у которой все падает из рук. Очень нравится в ваших работах цвет. Возможно этому научиться или это ваш дар. И второй вопрос в этом сообщении. А папа ваш тоже был художником? Конечно, пониманию цвета можно научиться. Если взять длинный курс обучения рисованию, который длится обычно несколько лет, этап за этапом, то, на мой взгляд, академический рисунок гораздо больше вклада времени и сил требует, чем понимание цвета, потому что пониманию цвета предшествует много этапов впереди, по крайней мере, в системном подходе к живописи. Теперь второй вопрос о моем папе. Этот вопрос возник не просто так. Я много говорю о своем отце, выпустила фильм, сделанный мной, когда я старалась преодолеть скорбь по папе. Конечно, она никогда не пройдет, потому что, такое место в сердце, которое никто никогда не заменит. Это место наших родителей. Мой папа не был художником, но так случилось, что мои родители были заодно в том плане, чтобы направлять меня в сторону обучения живописи. Папы был друг детства. Он всегда наблюдал за мной и рекомендовал многие вещи моим родителям, например, отдать меня в художественную школу. То есть он направлял их как специалист, не принимая непосредственного участия в моем воспитании. Этот папин друг, его зовут Владимир Трунин, он живет в Ростове-на-Дону, был частым гостем у нас дома, и как-то, не помню по какой причине, меня оставили с ним наедине, и художник с карандашом в руках, у него тоже дети моего возраста, он стал мне рисовать все, что я хочу. И каждый раз, когда я ему говорила, что нарисовать, я думала, вот сейчас он не справится. Вот он не сможет нарисовать Деда Мороза. А он нарисовал. И я потом была под таким впечатлением, что этот человек может все. В моем понимании уметь все на тот момент было, уметь нарисовать все. Случилось это совсем в нежном возрасте. Потом уже в школьных годах я ездила в художественную школу, потом закончила училище. Все эти годы дядя Володя передавал мне через родителей купленные художественные материалы. Что-то он отдавал из своих материалов, чем он сам не пользовался. Его практический опыт помог моему папе научиться варить клеевые грунты для проклейки холстов, когда я уже училась в училище.
Были у мамы тоже подруги, художницы, которые направляли маму как родительницу в необходимом направлении относительно меня. Вместе с тем, что мои родители между собой жили не очень хорошо, как родители, коллективная совместная работа у них была просто исключительная относительно нас с братом. Я жду ваши отзывы относительно нового формата такого вопрос-ответ. Пожалуйста, задавайте мне вопросы под этим видео или же под другими. Я все читаю. Спасибо за внимание. До встречи на моем канале.